Всем привет! Сегодня я попытаюсь устранить скрип моторчика отопителя печки салона на автомобиле BMW 3 серии поколения F30. На самом деле, почему я решил записать этот ролик? Потому что есть видео и статьи по автомобилям BMW X3, BMW X1, но в BMW 3 серии F30 данный моторчик крепится немножко по-другому, и внятных видео каких-то на YouTube сейчас нет. Поэтому давайте приступим. Скрип у нас где-то вот из этой части, что означает, что подшипнику моторчика приходит конец. На оси этого моторчика образуется ржавчина, грязь. И в общем его можно почистить, смазать, и скрип проходит. А сам моторчик стоит порядка 7000 рублей, может быть и 8 у некоторых магазинов. Я не спешу потратить деньги и попробую сейчас устранить скрип своими силами. Для начала, что нам нужно сделать, это снять вот эту вот нижнюю панельку под бардачком. Там внизу находится два таких вот болта под ключ 10 миллиметров. Далее просто опускаем панельку. Ну вот, мы сняли вот эту панельку. Вот таким вот образом у нас выглядит вентилятор. Он держится на 3 болтах под отвертку торкс. Значит, мы выкручиваем один болт вот здесь, второй, значит, вот здесь, и третий, самый сложный, у нас находится вот там вот в той части. Я рекомендую начать откручивать именно с него. А когда мы откручиваем вот эти два болта, у нас моторчик туда выпадает, и выкрутить дальний болт будет сложнее. Соответственно, сборку легче всего делать наоборот, вот с этих двух болтов, а дальше уже пытаться как-то закрутить вот дальний болт. Значит, дальше что нам нужно сделать? Это снять вот этот вот воздуховод. Мы его просто тянем аккуратненько вниз, освобождаем клипсу и, в общем-то, чуть-чуть его отодвинем, и этого будет достаточно. Далее нам нужно отсоединить вот эти вот клипсы. Чтобы отсоединить вот эту клипсу, нам нужно вот эту штучку, которая внутри, нажать вовнутрь. Вторая клипса, также нажимаем вот эту штучку и тянем вниз. Ну, вот так вот у нас выглядит моторчик печки с вентилятором. Вот он, виновник шума. Вот здесь вот у нас находится крышка моторчика. Давайте попробуем эту крышку моторчика снять. Вот так вот крышечку мы снимаем. Видим, что все у нас тут каких-то непонятных отложениях. Крышечку я снимать рекомендую начинать вот с этих вот клипс, начинать потихонечку шлицевой отверткой отжимать вот эти вот клипсы. Здесь. Далее нам необходимо будет здесь все вот это почистить и смазать вот здесь вот и вот здесь вот. Я буду пользоваться ВД-40 классической и смазочкой. Вот она у меня тоже здесь есть, Литол 24. Соответственно, чистим, смазываем, собираем обратно, вставляем и посмотрим, помогло ли это. Ну что, вот мы в принципе собрали более-менее как-то все на место. Давайте возвращать на место фишки. Осталось прикрутить нижнюю панельку. Перед этим давайте проверим, что печка у нас работает. Что печка у нас работает, никаких скрипов нету. Заправляем эту штучку за обшив. Мы все собрали, никаких звуков в районе бардачка больше у нас не прослушивается. Ну вот и все, с вами был Миша. И я буду в дальнейшем выкладывать на этот канал еще ролики интересные по ремонту, по обслуживанию, по различным лайфхакам
и фишкам автомобиля BMW F30. Если вам интересна данная тема, если у вас такой же автомобиль, то подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте, задавайте вопросы. Если будет интерес, то буду тему данную продолжать. Ну а на этом все. Пока.